День третий начался. Идем дальше. Ночевал в палатке около речки. Шумела речка, и было слышно, как движется, наверное, ледник. Очень похоже на гром раскаты. Прохладно в моем спальнике. Пришлось укутаться всем, чем было. Курткой, пуховиком. Когда стало нормально. В общем, прикольно. Идем дальше. Вон куда-то туда, на перевал. Ну вот, иду, бреду. Потихонечку вверх. Прошел второй уже бивак, до которого вчера не дошел. Даже велосипедисты сюда ездят. А нам туда. Час 15 до чего-то. Вон там собаки бегают, охраняют стадо. Увидел другую собаку и побежал гавкать. А там водопад, гора, красотень вообще. Этот козел тут был прикольный. Нам туда. Ну, еще чуть-чуть осталось. Залез на перевал. Сколько там метров на фотографии посмотрите. Погода замечательная, пейзажи классные. Дальше еще 300 вверх, 800 вниз. И там будет бивуак. Пойду дальше. Красота. Очень красивое место. Когда появится связь, вы его тоже увидите. Но есть небольшой нюанс. Спускаться мне вон туда вниз, в долину. Там я, наверное, буду ночевать. Красота.
Маленький перекур. Даже без рука снимать. Задолбался я идти. Ну, красиво очень. Под горку сегодня тяжело идется. Bonjour. Yeah. Корова, скажи мне му. Какая ты красивая. Корова. Там ледник, а вон там, где парковка. Вот там туалет. Там, возможно, можно ставить палатки. Там и заночую. Тань филармонияк.